процесс прически. И я думаю, что лучше сейчас расскажет Лена, потому что, оказывается, не все так просто. Леночка, расскажите, пожалуйста, что вы сейчас делаете. И вот, ну, я смотрю, локоны получаются очень красивые. Что для этого нужно? Вот обычная плойка. Для этого нужна плойка, волшебные ручки и выпрямитель килипс. На самом деле сейчас ну, у нас все получается, но это достаточно трудно, потому что примите в вид, совсем справляется. Он великолепен. Мы сейчас пользуемся на температуре 30 градусов, и у нас получается абсолютно красивые, ровные локоны. Увидите, ну на данном моменте э, сок уже почти готов. Я вижу, что э, за один раз мы можем сделать буквально за несколько минут до полутора литра сока. Э, довольно удобная с этой выжималкой нужно э, э, прикладывать силы для того, чтобы выжать э, свежий фруктовый э, сок. Э, дорогие друзья, кто хочет попробовать мое изделие, подходите ко мне, я вам с удовольствием налью свежий морковно-яблочный сок.